Провинция Гельманд на юге Афганистана, которая считается оплотом талибов, стала центром ожесточенных боев британских и американских войск с боевиками Талибана. Кроме того, в провинции Гельманд выращивается больше половины афганского опиумного мака. На Афганистан приходится более 90% мирового производства опиума. Его нелегально переправляют через границу и перерабатывают в героин. Усилия по борьбе с наркотиками в Афганистане сосредоточены на уничтожении посевов опиумного мака. Но Пол Бартон, директор по разработке и проведению политики в Международном совете по безопасности и развитию, говорит, что уничтожение посевов опиумного мака лишает крестьян средств к существованию и вынуждает их примыкать к боевикам, чтобы как-то прокормить семью. Уничтожаются несколько десятков гектаров посевов опиумного мака, но десятки гектаров посевов мака появятся вскоре где-то в другом месте, и попутно это приводит к тому, что от 50 до 100 крестьян превратились в новобранцев Талибана. По оценке ООН, Талибан зарабатывает на продаже опиума до $400 миллионов в год, идущих на финансирование боевиков. Кристофер Лэнгтон прослужил в британской армии 32 года. Сейчас он трудится аналитиком Международного института стратегических исследований. Лэнгтон говорит, что опиум делает задачи британского контингента в Афганистане еще более трудновыполнимыми. Производство опиумного мака дает средства для финансирования боевиков-талибов, а также для дачи взяток правительственным чиновникам. Афганский опиум уже в виде героина появляется на улицах Великобритании. Люди знают это, но другой вопрос, а что вы делаете для того, чтобы прекратить производство наркотиков? Опиум легко переправляется контрабандистами через плохо защищенную границу Афганистана. США и их союзники поддерживали и призывали афганских крестьян выращивать альтернативные сельскохозяйственные культуры – пшеницу, гранаты и орехи, но эти усилия не смогли помешать широкому распространению производства опиумного мака. Новая политика США будет сосредоточена на блокировании путей контрабанды опиума из Афганистана. Усилия США будут направлены на то, чтобы перекрыть опиумные маршруты из Афганистана. Есть надежда, что успех этой политики сделает бессмысленным производство опиума. Но Пол Бартон хочет, чтобы США и Великобритания поддержали кампанию «Мак для лекарств», проводимую его организацией. Часть афганского опиума пойдет на производство морфия для использования в медицинских целях в разных странах. В Афганистане колоссальный избыток мака. Давайте начнем использовать его для оказания помощи раковым больным в разных странах. Программа «Мак для лекарств» обеспечит крестьянам, выращивающим опиумный мак, заработок, чтобы прокормить семью. В свою очередь, Кристофер Лэнгтон считает, что хотя в теории эта идея неплоха, сейчас не время для организации производства морфия в Афганистане. Я считаю, что в будущем, когда в Афганистане будет стабильность и прочная власть, тогда откроется более благоприятная возможность для организации производства морфия. Это стоящая идея, от которой нельзя отказываться. В то время как боевые действия в Афганистане усиливаются накануне намеченных на этот месяц общенациональных выборов, война в Афганистане и растущие потери вызывают острые дебаты в Лондоне. По поводу борьбы с производством опиума законодатель от оппозиционной консервативной партии Адам Холлоуэй заявил, что является частью более широкой борьбы за умы и сердца афганцев. Если мы собираемся заручиться поддержкой афганского народа, то мы должны предложить им определенную альтернативу. Абсолютно неверно думать, что если кто-то выращивает мак, то нужно уничтожать посевы мака. Это бессмысленное занятие. Таким способом невозможно завоевать сердца и умы людей. Адам Холлоуэй считает, что необходимо сменить стратегию в Афганистане. По его мнению, упор нужно делать не на ведении широких боевых действий, а на оказании большей помощи обычным афганцам. Холлоуэй полагает, что такая стратегия поможет победить боевиков и сократить производство опиума.